с такой ямочки дала вот такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что она за монеточка. Серебришка, походу. Да. Польский что-то. Это польская серебряная монетка. Вот погнута. Сейчас я Почищу и получше покажу, что за монетка. Польская монеточка. Согнута, честно, но серебришка. Побыта. Такая вот монеточка. Ну что, шукаем дальше. У а меня есть такое вот ямочки. Да, вот такую вот находочку. Сейчас будем думать, что оно за монеточка. 5 копеечек, походу. 5 копеечек, 52. Вот. Такая вот находочка. Ну Шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки. Маленький. Да вот такой вот находочка. Сейчас блин, девушка, что он за монеточка так-то. Двуха советы. Две копеечки. Я не протруй получил, покажу что за монетка. вот монеточку выдал. Две копеечки. Советы. Гурт есть. 1924 год такие вот монеточки. Ну что, шукаем дальше а мы такой вот ямочки а вот такую вот находочку сейчас будем делиться что он за монеточка Ого, один КС. Это так монеточка, такой еще не находил. Трейстер, все шоу на такие. 1941 год. Такие что-то. Словенская республика. А чем имеет находка? Сейчас я про и получше покажу, что за монетка. Замечательную монету выдал. Один КС с колосками. А тут Словенская Республика. Республика. Словенская республика. 1941 год. такие вот монетосик чудный. С никеля. Ну что, шукаем дальше. Мне с такой вот ямочки копать задолбался. всякие проволоки, медные, латушки в кусочки. Алюминиевые кусочки проволочки копать задолбался. Смотрите, какие земли по курал вокруг лежит. В конечном итоге дал вот такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что у нас за находочка. Две копеечки. 55-го года. Такая вот монеточка. Ну что, шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки, а вот такой вот монеточка. Сейчас потом делается, что у нас за монеточка такая. Три копеечки. Тридцать другого. Такая вот монеточка. дальше такое вот ямочки дало вот такую вот находочку сейчас потом делается, что он за находочку походу пувочка походу орляночка. кто-то так вклепал, что Я не протруй получав, покажу, що у нас пугочка така. Така от пугочка була, орляночка, хто-то посередині дирку глушив, а чого то, що ушко відпало, походу. Раз, питався, другий раз що-то зробити, все дві дірки. потім ще одну дірку посередині зробив. Така от находочка. Ще й по золоті було, воно видно. Ця пуговичка. Ну що, шукаємо далі. А мне с такой вот ямочки дало такую вот находочку. Сейчас потом дивится, что он за монеточка. Ходу копеечка. Сейчас я на и протру и покажу, что за монеточка такая. Такую вот монеточку выдала одна копеечка 1903 года. СПБ. Такая вот монеточка. Здесь охранчик бодренький. Ну что, шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки дало то, что я больше года уже дал, но она мне не попадалась. Дало такую вот монеточку. 5 копеечек, походу. Да, 5 копеечек тарелочек. Да, больше года она не ждал. А он у их давать не хотела. Сейчас я на и про труй получше покажу, что за монетка. Чудесную монеточку выдала. 5 копеечек. 1903 года. Такая вот монеточка. Да, давно я их уже не нахожу. Делсом порваться. копеечная монеточка. Ну что, шукаем дальше. Ну что, подведем итог копа что-то трохи накопал. Две серебряные монетки выкопал. Так. 16 советов. 5 царских. Одна Словенской Республики. Монетка. Ну а терсы по порядку. Такие вот значок. Часть его дало. Чемпион мира 75 года. Так. Такий вот значок Спартак. Хоккейный клуб. Так. Такую вот пугочку царскую. Санкт-Петербург. Так. Застежку на Роме. такого вот дало. Так. Такие вот две полочки алюминиевые. Так. Такая вот полочка алюминиевая. Такие вот какие-то штучки непонятно. Так. Наперстка кусок. вот. Наверное, застежка на самом деле. Ну, царский еще. Такая вот штука. Так, такие вот колечко. Обломыш от хрестика. Такая вот находочка. Так, пуговец орляночка. В позолоте букались. вот находочка была. Так. Ручка от сундука. Такая вот находочка. Наши ходячки. Так. Два поздних совета. 5 копейки 1 копеек и 2 копейки. Так. Все два поздних совета. 5 копеек и 10 копеечек 10 копьек, 84 5 копьек. 83 так такая вот монеточка 5 копеечек 55 -го года что мне интересно что две буковки вот вся я с и вот с максимально приближение до этого до венка Ну до цих ліній, до колосків максимально приближені. Там є по каталогу одне, що щось що стоїть, а друге нічого не стоїть. Надо її чистити, і роздивлятися повністю. Ще дві букви приближені, що буква Р. Чуть вище цього. То всегда напротив цієї, а це аж цьому прогалинах між цими. Так. 5 копейщик 38 год. А тут что интересно в цьому колоску немає волосків. Ось вс, в первому колоску, не видно волосків. Тут оно в трьох есть волоски, а тут немає волосків. В цьому колоску. Тоже цікаво, Така монетка, надо дивиться, що й до чого. Тут есть волоски, тут есть, тут есть, тут есть. А тут немає волосков. На этом все крайнем колоску. Так. 5 копеечек 52 -го года. Такая вот находочка. 2 копеечки 26 -го года. Такая вот находочка. Одна копеечка 56 -го года. Так, 20 копеечек 33 -го года. 3 копеечки 32 -го года. Вот находочка. 2 копеечки 24 -го года. Вот холодная удочка от свежей поправки походу 2 копеечки 49 -го года 2 копеечки 36 -го года 2 копеечки 55 -го года 5 копеечек 32 -го года. Такие вот монетки, советы. Так. Деньга 1735 -го года. Такая вот находочка была. Копеечка Николая II 1903 -го года. Так, одна друга копеечки, 1897 год, СПБ. Такая находочка. Так. Один КС какие-то. Словенская Республіка. 1941 год. Таку даже монеточку дало. Так. Польская серебряная монетка. Чуть подуставшая. Такая вот монеточка. С одной стороны. Такая с другой. Ну и то, что мне дуже долго не удавалось найти такую монетку. 5 копеечек 1903 год такая вот монеточка. СПБшка. А тут АР. -ка. СПБ АР. Такая вот монеточка. Ну что, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, побачимось на следующем копе.